Так. Приветствую. Ну, наконец-то хоть кто-то разговаривает. Здравствуй. Меня зовут Артем, я Даничанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня Сергей зовут. Я из Сибири. В чем здесь разговариваете, Сергей? Да я сюда захожу раз в пять лет. Сейчас сижу, скучаю, сижу в интернете и думаю, да, я зайду, поговорю. Да нечем не разговариваю, просто, просто общаюсь. Я понял. Ну, я здесь я разговариваю о... Ты... о политике, ага, об экономике, ага. либо же такой а проханский взгляд на историю. А, а мне зачем? интересно, вот мы, я, я люблю аналитику, поэтому я, грубо говоря, собираю статистику по отношению а россиян. Кроме как, кроме как интересно, должна же быть какая-то польза. Относ... Ну, есть польза. Или... Это, этот анализ показывает, насколько основная масса россиян это люди, которые являются фашистами, нацистами. И... Подожди, стой. Сейчас чат рулетки нашел основную массу россиян. <сؤال> ну, <сؤال> ну, учитывая то, что я посмотрел ваши социальные опросы, соцопросы, и в принципе... Оно вот коррелируется с чат-рулеткой. Понятно, что здесь... Серьезно? Можно... Да, да, близко. Там, Калевица, может, сейчас, а... да, там ошибка где-то процентов на 5 может гулять. Я знаю точно, знаешь, вот я редко сюда захожу, захожу только чтобы повеселиться, потому что э, то поселение этого ресурса, оно mm. вообще не похоже на обычных людей, ну, если сказать очень мягко и тонко, понимаешь, о чем я говорю? Mm, я вас обычные расскажу. люди, которые здороваются, mm. улыбаются, разговаривают на какие-нибудь классные темы, вот они обычные люди, они там. Не, ну, не здесь, это точно Я вас расстрою, здесь, здесь вскрывается Просто-напросто вся подноготная. И те, которые вам на улице улыбались Потому что знали, что В случае, если они будут хамски себя вести То им можно, могут и в дать Здесь да, они, они позва... здесь они позволяют себе вот раскрыться полностью, показать свою ты бы бы, сущность. Ты бы стал бы слушать таких вот людей, которые гнилые, которые раскрываются, не боясь, что им дадут. Так, так вот, вот как и раз, что как это... раз и показывает, что э, то, что они на улице якобы такие белые пушистые, а здесь они показали себя, поэтому э, и, и в принципе люди... вот опрос опрос был по поводу по, по поводу захвата Крыма у вас там делалось, если не ошибаюсь, левадоцентром, центром, еще там несколькими соцопросами. И там 78% или 76%, я уже не помню, давно смотрел. С удовольствием были такие, Крым, Крым наш, вот это вся эта хрень. Здесь тоже процентов 80, а то и под 90 бывает ну, в зависимости от контингента. Понимаете, когда выборка, она может быть чуть уже, эта выборка с девчат рулетки. Но когда ты поговорил там в 3-4-5 тысяч разговоров у тебя, э, то это как раз и выходит статистика. Вот и все. Так, статистика это по людям, которые находятся только в этой чат рулетки, а здесь... А ну, вы думаете, что тут... А не, не только. Ну, бывают люди нормально. Да, нет, только... Больше рядом одни сумасшедшие. Я захожу и... сюда и смотрю, чтобы у меня редко, понимаешь? У меня редко бывают, но бывают такие а, люди с академическим образованием, с которыми я очень долго общался. Но в основном это, видишь, конечно, форменное бытло. В основном форменное быдло. Да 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 да. Да, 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 да. да, И не имеет, не имеет разницы, какая национальность у этой бытлы. У нее нету национальности. Это быдло, а, она я... живет Смотрите, в Смотрите, я, я не говорю как раз... Вы вот почему-то... Путаете национальность и гражданство. Человек не знаю, может быть и любой. Гражданство, не имеет. Нет, да, гражданство имеет смысл. Нет, гражданство имеет смысл. Вот. Почему? Серьезно? Потому что да. Э, а как это? вот элементарно, я просто-напросто э, захожу в российскую чат-рулетку, э, ну, вот российский сегмент, да. И там, вне зависимости от того, какой человек национальности, он такую пургу бывает, несет. И такие нацистские лозунги кричит. Хотя он, ну я я вижу по, по человеку вот он явно выраженный представитель кавказских народов либо северных народов, а он кричит о том, что украинцев надо уничтожить, то есть фактически это вот лозунги нацистов, что надо какую-то нацию не надо уничтожить. уничтожить. Украинцев ни в коем случае нельзя уничтожать. Надо фашистов фашистов так а почему вы у себя фашистов не уничтожаете? Мы у себя по фашистов не Нет, нет. Один из э, людей, который, который зиговал, является вашим топ-чиновником. Э, такой Рогозин, знаете? <говорит> так они отбитые все. Но, рано или поздно, понимаешь, все, а кто еще... делает плохое дело, они наказываются. Еще такое тело, как Мельчаков, глава ДШРГ Русич. Вот он и все его подразделения, это открытые нацисты. Они сами признаются в этом. И их показывают на ваших топ-каналах. О них там, у них сладков берут не знаю, интервью, там не еще. 12, ну, Я не смотрю лет 12, наверное, телевизор. Не вопрос понять, не в том, не смотрите вы или смотрите, вы ли, мире, смотрите не или нет. Забейте просто-напросто. Мельчаков. И у него фраза нет, Да, я да, я, я, не я, не я не нацист. Говорит. Он у журналистов ваших, ему дают он дает интервью, и он откровенно признается в этом. Его посадили, нет. Его дальше продолжают приглашать на этот канал. Так что, наверное, вы займитесь своими фашистами-нацистами, не лезьте к нам. Почему? Это, это, ну, они же общие фашисты эти, нацисты Нет, они не общие. Они не общие. У нас это очень малая маргинальная часть, а у вас это люди, которые есть при власти. А что ты меряешь-то все? Ну, меряешься. Зачем меряться-то херами? Зачем? Да потому что вы пришли под лозунгами денацификации нас. Ну да. Да, только вот получается, у вас в правительстве есть открытые фашисты, а у нас нет таких. Да всем им пиздец будет. Всем рано или поздно будет пиздец. Брат, вот смотри, вот я тебе скажу так: Ах, не брат, я, так не брат. я так расстроен, я так расстроен тому, что происходит очень сильно расстроен, прям. Потому что мои родные братья по крови, по фамилии. Называют меня не братом почему-то. Я на них не обижаюсь. Я понимаю, что у вас там зомба и вся вот эта штука. У нас не зомба, я когда. Когда на тебя падают ракеты, когда на тебя падают бомбы, у тебя вся, вся зомба вылетает из головы на раз просто-напросто. У меня вот ее не было, понимаешь? Потому что даже я, я, я просто объясняю дедов человеку дедов даже, своих. Да, даже и что. Мы тоже любим своих дедов. И что? Как, как вы любите? Ты чего, а чего вот, ты так? Перестань? Вот, вот так. Вот так мы били, берем я, и били, любим. Я, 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 как, я как посмотрю, думаю, вы что делаете, что, что, ты, так, что, что, так, ты посмотри, что ты посмотри? Это, что это, ты посмотрел? Что ты посмотрел, а? Вот что ты посмотрел? То, что тебе показала Рост ТВ, ты же рассказываешь о том, что Нет, ты не видел, не видел ты не смотришь телевизор. Я скажу, что давай, ты задал вопрос, я отвечу. Я что посмотрел ты? то, что мне показывал мой брат родной, он э, в Сумах. А, жил. Я не знаю сейчас его судьбу, правда, честно говоря. И он говорит, я, понимаешь, я язычник. А -а -а. И когда я вижу, когда таких же, как, как я, людей уничтожают, убивают, потому что у них какое-то замыкание в голове произошло. Какое-то замыкание. Почему-то брат, мой родной брат, мне говорит, что я ему не брат. Как это может быть такое? Ну, наверное, потому что... Он не натворил, Представляешь, что бы он натворил, я никогда такого не скажу. Не когда, смогу сказать, когда потому, что тебе, брат, Когда тебе родной знаю. брат приходит и поддерживает то, что тебя бомбят и убивают твоих родственников, то он не становится братом. Он теряет это право быть братом. Да ну перестань ты. что ну перестань. Ты так дал такую возможность судить такое, ты вот суди, потому вот что? Города, меня, мои, дебил... мои, потому что мои города стерты с лица земли. Да мы построили их, мы их стираем, мы помогаем вам. Да, вы построили. Следы. Когда у нас наши да. города были тогда, когда ва вашего государства еще не было. Да. Ну, классический. Ты, ты такой же классический расист, фашист, как и все остальные, потому что ты рассказываешь, что якобы вы Вместе. нам построили города, а украинцы что Вместе. сидели вот так вот на пенечке или же там возле Вместе. возле возле Вместе. Хаты, Вместе. возле хаты и Вместе. смотрели Вместе. на это. Так, а мы вам вместе, не строили? Вновь. А мы вам не, не строили? Какая классная стройка скажи, была. Я скажи мне, а мы, вам, мы, не мы да вам не строили? Мы вам да не строили? Мы все вместе все строили. Так что ты тогда что ты предъявляешь тогда? Что ты тогда предъявляешь, что вы нам что-то построили? Не, не, стоп, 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 стоп. Мы вместе все строили. Нет, ты предъявил вы сначала, что вы нам построили. И твоя, твоя четкая фраза была, что вы нам построили дома. Вы нам построили города. Смотри, смотри. Не, вы, ты закатили... точно мне ничего не вспомнил. Убрать, убрать, все коммунистическое. Вот мы убираем все коммунистическое, ну только прям все. Да. Прям да все, расскажи что -то сказку. Ну, вот только и... почему-то, почему-то э -э против вас объединились цивилизованные страны, потому что вы дикари. Что ты, боже, упаси, такие цивилизованные страны иметь. Ой. Ну что? Ну ты что? Ты, кстати, вот. это самое, Ты, ну, натурал. И что, ну да? Или это? Или да, неприводные. А тебя так это волнует, я смотрю. Если, ну, человек, ну, меня не волнует. Если, если человек сильно на этом зацикливается, это знаешь, по Фрейду ну, говорят о том, что он латентен. Ну, это цивилизация, как ты считаешь? В жопу выебаться, это цивилизация? Это про, это свобода человека. Если, если Но, он генетически правильно. предрасположен что? к этому, подожди, если э, специально для тебя, если ты не знаешь. Биологи уже давно доказали, что люди, которые имеют привлечение к своему же полу, это генетическая предрасположенность. Он не виноват в том, что у него генетическая предрасположенность такая. А ты вот сразу, а что, а ты, а ты задний а, а ты, тебя волнует это. Вот я не могу понять, почему у вас, россиян, вот эта больная тема. Нет, мне, не допустим, тема. мне, допустим, Вы все просто, равно. Просто... Вот, вот, мне, допустим, все равно. Я иду по улице, и идут две девчонки, обнимаются. Или идут два мужика. Они не лезут к мою, в мое пространство. Они не залазят и не обнимают меня, не целуют там в десна. Они занимаются своими делами, занимаются у себя дома. Это их проблемы. И мне по барабану. С кем кто спит. А у вас это больная тема. С каждым россиянином разговаривая скатывается в конце концов до жопных тем. Такое ощущение, что был по Фрейду. Знаешь, вот э, Фрейд говорил о том, что если люди об этом рассказывают постоянно, то они латентны. Они хотят, но не могут. Да, погоди, стой. Ладно, я понял, я понял. Стой. А ты знаешь, что у нас гей парад разрешен в России? У вас даже огромное количество этих гей клубов в Москве есть. Да, а, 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 предъявляйте, а предъявляйте нам? Я не знаю, что они не гуляют. Им, да, им выдали прям день, когда они могут справлять свой вот этот их парад вот этот. Что? Я не знаю, что они не гуляют. Пожалуйста, Смотри, не вот ваш депутат э, Госдумы э, Матвеичев сказал, что Украины и украинцев не должно существовать. Это ну, не, не фашизм? Ну дурак значит. Это человек, наделенный властью у вас. Если бы, если, бы, если бы человек такой, вот в той Европе, которая тебе так не нравится, э, такое бы сказал бы, он бы сел, Вне зависимости да? от того, ну, какой, бы, какой бы он да. власть да. там не имел. Ну что теперь? Ну что теперь? Ну, что теперь? ну сель бы. Ну, Ладно. Ну, что? Я смотрю, ты пытаешься троллить. Дебил. Пошел нахер. Ой, я прошу прощения. Я перепрошу у э -э солнечных детей. За те, що я ось цього, цю подорож порівняв з ними. А от для того, щоб донатити на ЗСУ, у нас є величезний збір. Ви бачите от тут полосочку таку, смужечку, ми там збираємо якраз. Це збір для покупки ПНБ, приладів нічного бачення для хлопців з 3 окремої штурмової бригади. Ви можете прийняти участь, задонативши на цю баночку або от картку Допомога нашим захисникам, або на PayPal. Не тільки йде збір, а тим, хто буде донатити кратно 100 гривням, ви можете прийняти участь в розіграші кілька прапорів. Один з цих прапорів вже у мене в руках. Він підписаний хлопцями з третьої окремої штурмової бригади, якраз того підрозділу, якому це потрібно, а також прийняти участь в розіграші таких речей, як хендмейд-браслети та брелоки. ось такі, ось такі і тому подібне, зробленим вашим покорним слугою. мною той. И фактично, и, фактично вы можете выиграть один из ста подарков от меня. Приветствую. Приветствую. Меня зовут Артем, я донечанин из Киева. Как вас зовут? Откуда вы? Меня зовут Дмитрий. Живу в Краснодарском крае, Краснодар. Я понял, о чем здесь разговариваете? Обо всем и ни о чем. Я понял. 9 мая празднуется. О чем знаю, какую тему могу поддержать, поддержу. О чем а, скажу прямо. Еще раз. 9 мая будете праздновать? Еще раз, вас очень плохо слышно. 9 мая конечно. будете праздновать? Да, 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 конечно, почему нет? С Георгиевской ленточкой, наверное, да, со всеми делами. Обязательно. А что такое Георгиевская лента? Вы, вы не будете? Что такое Георгиевская ленточка? Я не буду. У нас сегодня день памяти. Вы на вопрос ответите, вы не будете? У нас сегодня день памяти. День памяти. Погибших, день памяти во, чего? погибших во Второй мировой войне. Мы вспоминаем всех всех, кто погиб во Второй мировой войне. Все, кто положил э, свои жизни за то, чтобы а мы были мая? свободны. А 9 мая для вас не праздник? Нет. Мы празднуем а -а -а. со всем миром. Мы празднуем со всем миром. Со всем миром? Да. Со всей антигитлеровской коалицией. Это глупо. Это не глупо. Это глупо. Капитуляция Германии была подписана 8 числа. Вы это прекрасно понимаете. Капитуляция Германии была подписана 8 числа. Причем здесь 9. -е. Ясно. Вы советский человек? Нет. Причем здесь советский человек. Советского, чел... Советского государства уже не существует больше 30 лет. Это все равно, что, знаете. Ну. Если человек родился в самолете, то что он самолетный человек? Ну это вот из той же Ой, серии. Блин. Ладно, что? Дай бог, ну я, я не вижу, я не вижу дальше смысла с вами разговаривать. Дай бог вам здоровья. Чтоб все а было у меня, хорошо. а у меня есть смысл. Мне вот интересно, как вы для себя вот эти георгиевские ленточки объясняете? У меня нет, у меня нет, у меня правда ну, нет желания с вами дальше вести диалог. Вы к, Георги, к Георгиевской ленточке хорошо относитесь? А меня считаете, нет вами, как, Гальчик, как вами считаете, диалог, на мыло Георгиевскую ленточку можно на, нацеплять? А? Вы меня слышите или нет? Я понял. Вы меня Очкун, или нет? пошел нахер.